Здравствуйте, вы смотрите программу «Якутия Лайв», в студии Ирина Ефимова. Все-таки наша с вами республика – одно из самых экстремальных мест на планете. Зимой морозы, весной паводки, летом пожары. Правда, пик весенних пожаров в Якутии в этом году прошла довольно спокойно. С начала пожароопасного сезона количество лесных пожаров уменьшилось втрое по сравнению с прошлым годом, а площадь их уменьшилась более чем в 5 раз. Но сейчас мы уже активно входим в летний пик лесных пожаров. Буквально позавчера сотрудникам авиалесоохраны «Якутлесресурс» удалось локализовать пожар в Алекминском улусе. Также за выходные потушили возгорание в Усть-Майском и Среднеколымском районах. Как сказал на днях глава Рослесхоза Иван Советников, в нынешних погодных условиях практически вся Россия находится в зоне риска. Лето опять ожидается жаркое и засушливое. В Верхоянском, Вилюйском, Аймяконском и Усть-Майском районах установлен сейчас 4-й класс пожарной опасности. На территории города Якутска, а также Абыйского, Амгинского, Вилюйского, Усть-Алданского, Алекминского, Усть-Майского и Вено-Бытантайского районов введен особый противопожарный режим. О природных пожарах, о борьбе с ними, подготовке к пожароопасному сезону поговорим сегодня с первым заместителем министра экологии и природопользования Якутии Джилустаном Хон. Добрый вечер, Джилустан Иванович. Добрый вечер, Ирина. Как я сказала в подводке, значит, 4-й высокий класс опасности и особый режим. Чем они отличаются, что страшнее? В зависимости от солнечной активности у нас 5 классов пожарной опасности, начиная от низшего 1-го класса и 4-го. Ага, то есть 5-й самый очень сложный. А 1-й... Особый противопожарный режим – это ограничивающие факторы для того, чтобы ограничить выход населения в лесной фонд и дабы этим немножко риск возникновения лесных пожаров уменьшить. Такой режим. Но получается, то есть 4-й класс опасности значит, что возгорания могут быть природные. И человеческие. Мы противопожарный режим скорее человеческий фактор исключает, минимизируем фактор человеческий. Несмотря на то, что мы с вами сегодня большую часть разговора посвятим пожарам, но я вас не могу не спросить о том, что произошло в акватории реки Лена. Вечером 12 июня там столкнулись 2 танкера, ТР-901, ТР-900 Ерофей Хабаров, и в акваторию попал бензин. Расскажите, пожалуйста, о последствиях для природы, что нам угрожает, дойдет это оперативная до нас, информация не дойдет? К нам вечером поступила. Мы сразу же связались с коллегами с Иркутской области. Был созван КЧС на следующий день. Но мы также начали мониторить территории 3 районов к тому моменту уже. Это Алекминский, Ленский и Хангаласский район. Которые ближе всего к... с Ленска начиная. Сначала проводили мониторинг 2 раза в сутки, когда примерно мы считали, что возможность уже на нашей территории захода данного пятна, мы начали мониторить в течение 2 часов, промежутком 2 часа. Через каждые 2 часа? 2 часа. Но за весь период, до сегодняшнего дня, мы предельно допустимые концентрации и по нефти или бензину мы не усмотрели на сегодняшний день. В том числе и Росприроднадзор, и другие структуры не усмотрели. Мы связывались с коллегами из Иркутской области, соответственно, они, когда провели анализы, превышение было там, несколько десятков раз, а в последующем они уже исчезли. То есть бензин, он, конечно же, имеет свойство улетучиваться до 80%, до 90%. И получается, что на сегодняшний день на территории республики он в таком концентрированном виде он не поступил. Может, малые тысячные доли, может быть, есть. То есть не превышает... Не превышает предельно допустимые концентрации. Химические свойства бензина нам помогли, можно сказать. Если бы это была нефть, это была бы, можно сказать, катастрофа.
нефть. Да. Но при этом мы с коллегами подготовились к этому моменту. То есть, в Ленске, в Алекме служба спасения уже подготовились, и сорбенты и так далее, и как бы были готовы как бы на все вооружение. То есть готовы были устранять последствия. Ну что ж, мы работаем в прямом эфире. Задать вопрос моему гостю можно, позвонив в студию по номеру 8 41 12 42 14 39, либо отправить нам текстовое сообщение в Телеграм по номеру 235 0502. Или вопрос нужно задать в нашем новом мобильном приложении. Если вы его еще не скачали, то отсканируйте QR-код, который вы видите сейчас на экране. Это новое приложение НВК. Там в прямом эфире можно смотреть все наши каналы, слушать радио и отправлять вопросы в прямой эфир. Ну, давайте, значит, вернемся к лесным пожарам. Я вот начала с того, что количество зарегистрированных пожаров уменьшилось, территория уменьшилась. Благодаря чему это произошло? Это все-таки с погодой повезло или это все-таки подготовка? Да, подготовка велась в предыдущие годы очень активно. Мы помним, когда у нас техника отсутствовала, людей не хватало, мы пожароопасный сезон всегда начинали с точки зрения федерального центра как не готовые или там ограниченно готовые, там по нескольким критериям, да. И вот крайние 2 года у нас получается, что и финансирование увеличено, и техническое оснащение, и человеческий штат лесных пожарных увеличен. Соответственно, у нас и оборудование закуплено, да, и впервые за, я не знаю, вот 8-й сезон для меня, да, мы впервые вот с самого начала как регион готов к пожароопасному сезону. Вот. Ну и, конечно же, на сегодняшний день в сравнении с прошлыми годами погода немножко нам благоволит в центральной части республики, и мы увидим, вот, что класс пожарной опасности он немножко низок, чем в прошлом году или в прошлом году, да. В связи с этим у нас на сегодняшний день зарегистрировано только 36 лесных пожаров, там площадь небольшая. В прошлом году у нас на сегодняшнюю дату было уже больше 120 пожаров и площадью 28 тысяч гектаров примерно, да. И как вы сказали, сегодня только один лесной пожар в Алекминском районе. Он довольно, конечно, крупный, 1900 гектаров, но он находится в достаточно труднодоступном месте, применение техники невозможно. Соответственно, мы только людскими ресурсами вручную только работаем. Но локализован. Это значит, мы его как бы держим на контроле. И То есть локализовать, это значит не дать ему распространяться дальше огню, да? Площадь уже не увеличивается, уже мы контролируем его. И там он сам по себе уже потухает? Нет, мы как бы встречный отжиг проводим на местах, по местам. И, соответственно, есть еще и торфяные пожары там на местами. Площадь большая, поэтому дотушивание идет, и пока держим его как локализованно. А вот эти вот возгорания, которые были в районах тоже за выходные, когда возгорание классифицируется как пожар, это от площади зависит? Мы его квалифицируем сначала как термоточка, то есть она или спутник у нас выявляет, или там проходящий самолет там выявляет, или там люди. Но при облете мы уже точно удостоверяемся. И если на борту у нас находятся парашютисты десантники, то они уже как бы прыгают на этот лесной пожар парашютами и уже регистрируется как лесной пожар. Ну, на площади уже обнаружения, там или 1 гектар, или 0,1 гектар и так далее. Вот. И начинается тушение самого лесного пожара. Но все-таки действительно финансирование значительно увеличилось, да, начиная с прошлого года. Но мы все помним, что предшествовало этому. Это было лето 21-го, это была битва за тайгу, это действительно горело... Ситуация очень сложная была. Очень много горело территорий, и задымленность была большая. Вот как в этом году, какой прогноз? Ожидает ли нас что-то подобное? Все говорили про сухие грозы, про то, что вот это
Да, прогноз у нас обычно Рослесхоз предоставляет в апреле месяце. И мы как бы анализируем его, и в принципе он где-то на 80-90% у нас по итогам пожароопасного сезона как бы реализуется, да. И по прогнозу у нас вот июнь месяц это достаточно опасный пожароопасный сезон у нас в центральной части республики, по Вилюйской группе районов. А в июле уже арктическая группа районов, да, север. Сейчас мы видим, что на севере у нас достаточно высокий класс пожарной опасности, а пока в центральной части у нас вот дожди идут, да. Вот. Поэтому пока в ожидании у нас вот как раз период с середины июня начинаются грозы. Как мы говорим, сухие грозы, но у нас немножко подправляют ученые и так далее, что в принципе такого не существует. Но мы увидим, что грозовые разряды, они увеличиваются. И, соответственно, мы фиксируем практически ежедневно новые лесные пожары. Да? Ну и, конечно же, это все зависит от солнечной активности, от ветровой нагрузки и так далее, и так далее. Ну, 21 год был нехарактерным, очень, да, засушливым. 1,5 месяца у нас не было вообще ни капельки осадков. И очень большая ветровая нагрузка была, мы помним, да, до 20 метров в секунду. Ну, И это распространение лесных пожаров у нас катастрофическое было. Ну и, соответственно, у нас лесных пожарных было к тому времени не так много. Сейчас, ну, как бы скажу, достаточно, можно сказать, практически. Ну вот тогда же и село Бескёль у нас сгорело, которое сейчас полностью восстановили. Да. Но вот в других регионах не так весенние пожары спокойно прошли. Да? Мы знаем, что там и человеческие жертвы и в Курской области, и в Свердловской области. Там, есть. 21 человек в Курской области, в Свердловской области 2 человека, если я не ошибаюсь, погибло. Вот. И МЧС России хочет внести изменения в законодательство, чтобы собственники отвечали, значит, за противопожарное состояние их земли. То есть если на участке, принадлежащем кому-то, начался пожар, даже если это другие лица, значит, подожгли, то собственника нужно привлечь к ответственности. Да. Это вот МЧС такое предлагают, да, и объясняют тем, что штраф за нарушение правил дорожного движения получает владелец автомобиля, а не тот, кто за рулем. Вот. И тут, значит, если собственник не соблюдал правила пожарной безопасности в своем участке, то он должен отвечать. Вы как считаете? Ну, тут отношение двоякое, да. У нас очень много, на самом деле, на территории республики очень много не зарегистрированных земель. Ну, скажем, собственников нету. Поэтому у нас по республике эта тема сильно как бы не распространится. В основном пожары возникают в удаленных, труднодоступных местах, да, и где практически как бы владельцев или там арендаторов нету. Вот. Это может быть говорится о том, ну, как бы о сельскохозяйственных землях, землях иных категорий, где есть сенокосчики и так далее, и так далее. Ну да, здесь можно вот и по такому пути, может быть, и пойти, потому что ответственность должна быть в любом случае, да. На сегодняшний день законодательство такое, что владелец территории должен очистить территорию от сухой травы и так далее, не поджигая, да. Вот, поэтому, А самый простой способ очистить от сухой травы – это поджечь. да, конечно. поджечь. То, что мы раньше делали, сейчас это все запрещено на сегодняшний день. Поэтому, ну, может быть, время покажет, как оно будет по факту, да. Ну, может быть, одна из мер, может быть, так скажем. У нас в приложение пришел вопрос, что является наиболее частой причиной пожаров, все-таки природа или люди?
Но однозначно скажу, что по территории республики с площадью 254 миллиона гектаров, куда помещается 5 Франций, да, на нашей территории, это, конечно же, природный фактор. Да? А у нас обычно от человеческого фактора возникают лесные пожары или же весной, вот пора шашлыков, Маевки всякие. майские Ага. праздники, да, когда, или же осенью, когда охота начинается там и так далее. Но этот процент, он такой небольшой, порядка там 50% от всех лесных пожаров. До 90, до 80% это природный фактор. Ну, может быть, единичные случаи от линии электропередачи, когда ну, как бы ветровая нагрузка усиливается, или же от выхлопных газов. Ну и сейчас по WhatsApp очень много видео гуляет, когда от пустой бутылки или от преломления вот этого. Линза создается? Да, линза создается, она, да, есть такое место быть, потому что солнце у нас очень активные вот последние годы, и, соответственно, может быть, что от этого может и возникнуть лесные пожары. Мгм. Ну, вот вы сказали, что и с техникой стало все намного лучше. Да? Вот расскажите, пожалуйста, что там поменялось за последние Да. годы? На наше благо вот, правительство Российской Федерации приняло программу сохранения лесов, нацпроект «Экология», нацпроект «Экология». И вот с 2019 года мы приобретаем технику за счет федерального бюджета, за счет субвенций. На сегодняшний день мы приобрели порядка 260 единиц техники, ну, в целом республика. Это, в основном это трактора класса ДТ-75, бульдозера, тралы, вахтовки, автобусы, микроавтобусы, малые патрульные автомобили для того, чтобы там оперативно тушить лесные пожары. И, соответственно, это, конечно же, нам на сегодняшний день очень помогает, да, потому что вот я когда приступил к должности генерального директора Якутлесресурс, это в 2018 году было, техника, которая у нас была, она была износ 90-100%. Да. То есть она советская еще была, что ли, старая совсем? Старая совсем, ДТ-75, там, дедовских годов, 70-х, там, 90-х годов, да. И сейчас обновление техники, она произошла. И, соответственно, мы некий инструмент для того, чтобы, вообще профессиональный инструмент для того, чтобы тушить лесные пожары мы имеем. Вот, можно сказать так, да. Что касается вот именно профессионалов, да, у нас же два учреждения, которые тушат лесные пожары. Это лесохрана, вот, и Якутлесресурс. Якутлесресурс, наземная служба. Вот. И еще, когда там к населенным пунктам подходит МЧС, подключается. Да. В общем, расскажите, кто за что отвечает? За мониторинг в целом по республике отвечает авиалесохрана. Есть в его структуре республиканская диспетчерская служба, которая круглосуточно за этим следит. То есть у них есть и инструмент спутниковые возможности. И беспилотники у них есть же, да? Ну, это как его беспилотные, да, летательные есть, но они их применяют в основном на мониторинг уже имеющегося лесного пожара. В целом мониторинг ведется в основном это самолетами, да, и спутниками по программе Рослесхоза. Ну и наземная служба, она сама тоже патрулирование ежедневно проводит. Последние крайние годы вот у нас и площадь охраняемой зоны увеличена, да, до более 20 миллионов гектаров. И вместе с этим и вот площадь патрулирования тоже. То есть они каждый день проводят там на 1000 километров наземное патрулирование, именно вот сидя за рулем. Вот там уже вот эти
БПЛА и применяется, да. Мгм. Это авиалесоохрана. Нет, это наземная служба. это именно, наземная служба. Да. А авиалесоохрана все полностью самолетами. То есть самолет вылетает, на борту может быть экипаж и, соответственно, вот специалисты, парашютисты-десантники, там, обычно там 7, 8, 10 человек, оперативно обнаруживают лесной пожар, парашютами спускаются и как бы вот на площади минимальной уже могут ликвидировать лесной пожар. Да, я всегда говорю, что, конечно, у нас добровольцы, да, вот в 2021 году они очень сильно нам помогли, там порядка 20 тысяч человек вообще у нас по республике работало, а так в среднем там 5-7 тысяч ранее работало, да. Я считаю, что вообще тушением лесных пожаров должны заниматься профессионалы, сугубо, чисто, потому что работа сложная, опасная, и мы их только вот добровольцев как бы так, ну, на помощь, на карауливание можем там попросить, чтобы они там, чтобы пожар не убежал. А так должны, я считаю, что только чисто профессионалы. На сегодняшний день у нас более 1200 человек, парашютистов, десантников и лесных пожарных наземной службы. Я помню в момент, годы, когда у нас было не более 200-300 человек. Вот. И еще они еще были сезонные, то есть мы на лето их нанимали, короткий период, и все, осенью их увольняли. Вот ситуация очень сложная была. Но сейчас, благодаря работе, ну, лично Арсения Сергеевича Николаева, да, потому что этой темой он занялся, вот как только приступил к должности, и правительство республики. Вот то, что у нас произошло в 2021 году, да, вот то, что нам добавили финансирование и так далее, до этого огромная работа была проведена, до этого, в течение там 3-4 лет. Ну, то есть Вот. правительство и глава не ждали, в общем, 21 Конечно, года, а да, с самого начала да. работали. Вот это просто был пик, да, что природа дала еще толчок такой сильный, да, чтобы принятие решения было более ускоренное. А вот вы упомянули еще встречный пал. Расскажите, что это такое, вообще как его используют? Потому что говорят, что это такое рискованное мероприятие, но вроде эффективное. Да, Что это? ну, у нас несколько методов вообще тушения лесных пожаров, в том числе просто у нас ранцевыми огнетушителями тушить, и там можно опрыскиватели какие-то применять. Но так как у нас территория огромная, как я сказал, да, людей все равно, вот 1000 человек, то, что у нас имеется, их все равно не хватает. Основной метод – это проведение минерализованной полосы, или вручную, или взрывным методом, это шнурами проделывается, ну, для ускоренного, да. Ну и в основном это тракторами. ДТ-75 или там Беларусь, да, Минполосу провели, и пока вот пожар приближается, там, это уже решение руководителя тушения лесного пожара, провести встречный пал, чтобы у пожара не было как его подстилка, чтобы дальше продвигаться. И он вот соприкасается, и вот тут же и тухнет. Там 100 метров остается, 500 метров остается до пожара. Мы вот проводим такие работы. Это обычно на огромных площадях бывает, да, больших площадях. Главная работа, я считаю, что в тушении лесных пожаров — это трактористы, да, вот, которые быстро могут минерализованную полосу провести и успеть встречный отжиг сделать. А вот эти наши самолеты, ну не наши, Да. один наш, один... Да, ну вот вообще про самолеты-зондировщики зондировщики, можно да. сказать так, что вот у нас благодаря тому, что, ну, расскажу про федеральные функции, да, федеральные функции, самолет-зондировщик, который Ан-26 у нас ранее прилетал, он работает по госзаданию Рослесхоза, это ФУБУ авиалесохрана занимается, она тушит лесные пожары уже существующие. То есть если есть облачность, они вылетают по заданию и, соответственно, отстреливают пиропатронами именно на имеющиеся лесные пожары. Они
как бы на другие территории не заходят. Вот, это первый момент. А когда у нас ситуация вот с классным повышением класса пожарной опасности у нас такая очень по всей территории было, да, глава республики принял решение собственные, как бы, нанять самолеты и поработать в плане упреждающий на понижение класса пожарной опасности. То есть если у нас получается, допустим, в Черепчинском районе пожаров нету, но при этом там 4-5 класс опасности, самолет вылетает, если там облачность есть, и там первопатронами стрелять. Тогда идет немножко дождь, и вот этот класс понижается. Снижается. Да. То есть на опережение. На опережение. Ну, это функция у нас службы спасения. Имеется на сегодняшний день 2 контракта. Як-40 сейчас вот отрабатывает. И на днях должен прилететь, не прилететь, Ан-26, этот полярных авиалиний. Вот он должен начать работу. То есть у нас фактически будет 2 самолета. Ну и когда лесные пожары у нас, площадь их увеличится, мы обычно как бы по заявке ФУБУ лесохрана их приглашаем, и они вот отрабатывают уже на существующие лесные пожары. А где они базируются? Ведь у нас в столице сейчас ремонтируется взлетно-посадочная полоса. Ну, да, ремонтируется, но она Или как они бы небольшие, для ничего? крупных самолетов, Боингов, она как бы имеет, как бы проблемы создает. Для наших самолетов, небольших, она не дает никаких преград. А вот смотрите, большинство пожаров у нас все-таки в труднодоступных территориях, ненаселенных, вот как вы сказали, если про лесные пожары речь, да? А как вот принимают решение вообще тушить этот пожар, не тушить этот пожар? Может быть, вот, бог с ним, там где-то далеко горит, и пусть горит, само потухнет. Да, ну система это все время как бы меняется. Раньше мы принимали решения на основании КЧС районов, да, они же мониторят тоже лесные пожары. То есть от населенного пункта, если достаточно далеко, там 100-200 километров, они принимают решение, что тушение лесного пожара или там тундрового пожара, оно нецелесообразно, или там в горах оно находится, или что-то там. И они вот такое решение принимают, и на уровне республики уже тоже такое решение принимают. Все, мы его мониторим посредством спутников. И как бы если площадь не увеличивается там в течение 5 рабочих дней, оно само как бы уходит с монитора, система. А на сегодняшний день, в текущем году, Рослесхоз принял решение, то есть уже 3-я степень появляется. Если правительство республики принимает решение о приостановке тушения лесного пожара, то есть мониторить его просто, мы это решение отправляем в Рослесхоз, и они там уже вот, на уровне федерального Рослесхоза решают, да? И фактически получается, вот на сегодняшний день мы ни один лесной пожар не приостановили, то есть все лесные пожары мы тушили. То есть они не дают такого права. Вплоть до того, что один лесной пожар у нас был на границе с Иркутской областью, то есть в 300 километрах от ближайшего населенного пункта, который мы все-таки тушили. Вот. Ситуация такая пока, да, но не знаю. Но если класс пожарной опасности повысится на большей части республики, и лесных пожаров количество увеличится, то лесных ресурсов нам, скорее всего, не хватит. Вот, поэтому это палка о 2 концах, можно сказать, такую. Можно распылиться, да, и тушить вообще дальние лесные пожары, и деньги все как бы израсходовать, а когда к осени, может быть, что там ближайшие пожары будут, на это денег уже не хватит. Вот поэтому тут надо думать. А вот как вообще взаимодействие между структурными подразделениями налажено? У нас, как я знаю, в РДС, это Республиканская диспетчерская служба, ежедневно проводятся летучки таковые, да, 8 часов утра. И если ситуация усложняется, там
принимаются решения, ну, как бы оперативные решения там, и авиалесохрана, и Якутлесресурс, да, и районы могут подключить, да, и вот оперативно принимается решение. Вот этот пожар так тушим, здесь столько-то людей добавляем, здесь переброску там делаем, технику перебрасываем и так далее. Ну, а если ситуация вот на уровне КЧС района или КЧС, как его, ЧС, чрезвычайной ситуации в лесах республиканского характера, то это уже штаб плавно переходит на уровень первого заместителя председателя правительства Садовникова Дмитрия Дмитриевича. Ну, обычно мы проводим там утром и вечером две решения, там, и вот оперативно уже как бы двигаем всеми силами. Это там уже подключается и МЧС к тому времени, и Госкомитет обеспечения жизнедеятельности. Вот. Ну вот сельхозпалы– это такая тема, которую мы каждый год обсуждаем, тем не менее вопросы остаются. Вот давайте все-таки объясним. Вот на своем дачном участке я имею право траву жечь, или это будет сельхозпал? Или сельхозпал это только что касается сельхозугодий, земель сельхозназначения? Ну, мы называем сельхозпал, а законодательно как бы оно выжигание сухой травянистой растительности. Любой? Любой. На Да, любом на любом участке. То есть да. у себя на даче я тоже не могу траву жечь? Ну, если особый противопожарный режим, да, нельзя. Ага. Это почему произошло? Мы все помним 2015 год, когда у нас сильно горели Забайкалье, Иркутская область. Там несколько деревень сгорело, я помню, да, и человеческие жертвы были. И в этот год правительство Российской Федерации полностью запретило, как я сказал, выжигание сухой травянистой растительности. А до этого у нас был собственный республиканский закон о сельскохозяйственных палах. Мы его организованно проводили, да. Территория же огромная, то есть нельзя так сказать, что вот запрет и все. И мы на сегодняшний день все-таки видим, что полный запрет, оно дает отрицательный эффект, потому что тот горючий материал в виде там, сухой травы, там, бурьяна и так далее, он накапливается. С ним что-то надо делать. Техники на все это не хватает. Заброшенных сеногосных угодий очень много на сегодняшний день все-таки. И оно вот как пороховая бочка на сегодняшний день. И поэтому все-таки я считаю, что на уровне федеральном надо настаивать, чтобы это право дали субъектам Российской Федерации решать на местах, проводить сельхозпалы или не проводить. У меня такая позиция. Ну и вот вы сказали, что ваша позиция о том, чтобы тушили пожар профессионалы, чтобы работали, да? А вот обученные добровольческие бригады, это, ну, то есть можно человека обучить? Да, ну мы как бы в 2021 году у нас такое, это движение активно началось, да, вот, пик такой пожароопасности. И он вот крайние 2 года, вот в 2022 году слет был добровольцев, именно их обучали в прошлом году. И в этом году тоже слет был, мы участвуем. Это организовывает МЧС, Госком ОБЖ, Министерство молодежи. Там, да. Финансирование на это выделяется? Ну, финансирование с точки зрения там, организационных моментов, да, немножко есть, по-моему. Мы же участвуем в виде, как сказать, как эксперты, как в виде обучения, показываем технику, оборудование и так далее. Ну, вот этих ребят, я как сказал, можно использовать на окарауливание лесных пожаров. На тушение самих лесных пожаров, я считаю, что это опасно, небезопасно. И вот, наверное, уже последний вопрос пришел в Телеграм. Правда ли, что за сообщение о лесных пожарах можно получить деньги? Кому звонить, куда сообщать? Да, есть такой момент, да, что практика эта возникла в Бурятии. И федеральный центр за это, как бы, эту практику в других регионах
тоже внедряет. Да. А у нас нет пока, да? Почему? У нас есть. Есть, да? Да, мы с прошлого года это практикуем. Если сельский житель видит, что сосед там что-то делает, не контролирует, можно об этом сообщить. И, соответственно, или РДС местный, или республиканские органы, то можно за это получить от 10 до 50 тысяч рублей. Есть такое у нас постановление. Ага. А если в лесу увидел пожар, тоже может сообщить? Ну, тут, конечно же, осторожно можно начать тушить, если есть возможности, да. Ну и, конечно же, сообщить специализированным службам, конечно же, это по номеру 112, это местные их службы районные будут, да. Ну и есть федеральный номер, он по всей стране у нас единый номер 8 800 100 94 00. Он бесплатный по стране. Вы попадаете в диспетчерскую службу по тушению лесных пожаров. Можно координаты сообщить, и как бы специализированные службы подойдут. Ну что ж, спасибо. Спасибо, что пришли, ответили на наши вопросы. Спасибо Желаю вам, что пригласили. успехов в работе, легкого прохождения пожароопасного сезона. Ну что ж, это была программа «Якутия Лайф». Меня зовут Ирина Ефимова. Смотрите нас на телеканале «Якутия-24» по будням в 19:15. Расскажем, чем живет Якутия.